жабы и крути. Горка-пожиратель хочет украсть наши игрушки. Все, посильнее горки. Пожиратель. Схватил и закопал мне руку. Тебя схватил за руку песочный червь-пожиратель? О, нет, спасаем скорее Мотину руку от песочного червя-пожирателя. О, вырвался. Сильно схватил тебя за руку, да? Да. Кока меня схватил за ногу и закопал Кока. Кто-то схватил Мотеньку за ноги и закопал в песочке. Да. Кто же это? Я Кока-пожиратель жуками и жуками. В общем, ноги у Коки-пожиратель. 8 это столько? Да. Это 8. Много, да? У него 8 ног? Да. И есть зубы? Да. Только мне кажется, Мотя, это не Горка-пожиратель, это песчаный червь-пожиратель. Это он тебя схватил за ноги и держит. Да, песчанный червь-пожиратель. Победи его, папа. Победить песчаного червя-пожирателя. Да, сейчас. Победи его. Ай, получай, песчанный червь-пожиратель. Закопал, схватил Мотины ножки. Сейчас больно, мы... Больно, папа. Больно, ничего, терпи. Сейчас мы его победим, этого червя-пожирателя. Все, я его победил. Все, освободили ножки. Опять бежим. Скорее, прячемся. От горки пожирателя прячемся. Спрятался Мотенька? Да. Фух, убежали. Вон, смотри, вон он там играет. Да. Играют в мои игрушки. Да, горка-пожиратель. Да, горка-пожиратель моим. А где-то в песочке ползает червь-пожиратель песчаный. Да. Да. Надо всех победить. Я забыл лопатку. Лопатку забыл. Да. О, нет. А тебя схватил червь-пожиратель, да? Нет, схватил. Победить я Кока-пожирателю нужно глаза попасть в песок, папа. Песок в глаза? Да. Кока-пожирателю? Да. Тогда он ничего не увидит и убежит? Да. Кидай. Получай, Горка-пожиратель. Да, еще.